Дане відео Олю, ми запишемо для тих, хто хотів би перейняти десь ваш досвід, як можна придбати легше, значно легше, дороговартісне обладнання поліграф, а саме частково за грантові кошти. Могли б, ви, будь ласка, розповісти, що це за шлях, як ви його пройшли, які це суми? От на що можна розраховувати, якщо ти стаєш на цю стежку? Да. Так, так, да, зовут мене Ольга. Я взагалі. Вообще... Сама из Донецкой области, я переселенец. Я сюда приехала в 22 году и угу. служила в органах полиции. После уволнения я решила стать полиграфологом. Мне посоветовали, знакомые у меня есть полиграфологи. Вот. Когда я прошла уже курсы полиграфологов на Национальной ассоциации полиграфологов Украины, ну, нужно было уже начинать работать. Для работы, естественно, необходим был мне кто полиграф. Но таких денег, чтобы купить полиграф, у меня не было я решила все-таки написать свой бизнес-план, составить и подать на грант. О гранте я давно уже знала, что Центр занятости дает гранты. Я составила бизнес-план и отправила этот грант. И с первого раза у меня не получилось, потому что мой грант попал на Киевскую область. Вот, так как я планирую, вернее, планировала на тот момент открывать свой ФОП в Донецкой области, поддерживать свою Донецкую область, я позвонила на Киевскую область и попросила, чтобы мне этот грант закрыли и дали возможность его по-новому подать, уже более с правильными моими информациями всеми. Вот, так оно и получилось. А Киевская область не отказала, закрыла. И у меня была возможность через 15 дней подать новый грант. И когда я уже в ДИЕ подавала новый грант, я указала правильный адрес, свою Донецкую область. Вот. И его приняли, его приняли, и дальше надо было этот грант, свой бизнес-план защитить. Uh -huh. Мне назначили собеседование, это все проходило в онлайне, вот. Задавали разные вопросы, когда на собеседование, для чего полиграф, где я училась, вот. И сказали, жди, ответ придет, надеюсь. Где тебе будет уведомление прошло? Лила, я этот собеседование, и не прошла. Но 15 дней надо было ждать. 15 дней, естественно, это было переживание. Вот, мне утвердили мой бизнес план и мне дали грант. Грант я подписала на 75 тысяч. Угу. Тут были такие условия: если я получаю 75 тысяч, я открываю свой ФОП в Донецкой области, открываю счет в Ощадбанке, и мне туда переводят 75 тысяч, и я сама себе работаю. Вот Грант можно было еще писать на 150 тысяч и на 250 тысяч. Соответственно, если ты пишешь на 150 тысяч, ты как ФОП должна принять кого-то себе еще на работу. Угу. Вот, Если на 250 тысяч, то двоих человек должна была принять бы к себе на работу. Но я не планирую никого принимать себе на работу, поэтому мне было достаточно написать грант на 75 тысяч, его защитить, получить. Этих денег, естественно, мне как бы не хватило. И я со своих денег еще угу. добавлю и вот хочу приобрести полиграф для работы. Угу. А Насправдит, это очень хорошая возможность. А ми не завжди думаємо про те, що такі можливості взагалі існують, і часто просто через те, що нам невідомі такі можливості, тим паче, коли таких людей, які б пішли по цьому шляху, їх ну, особисто я не знаю. Тому я б радив людям, які дивляться на нову професію, які думають, як можна змінити свій спосіб життя, свою діяльність. І за допомогою гранту, як зробила це Оля, розглянути для себе цю можливість, тому що ми розуміємо, що коли людина змінює своє життя, змінює професію, вона дивиться, чи зможе вона це зробити, виходячи із своїх критеріїв, грошові кошти, звісно, це важливий критерій. І не кожен в змозі відразу заплатити за навчання, воно також дороговартісне, і придбати обладнання. Але ці дві компоненти вони є вкрай важливими, щоб можна було вже стартувати і працювати, тому що лише навчитися не досить, тобі потрібен технічний інструмент. Оля знайшла для себе таке рішення. Я щиро радий за Олю, що в неї це вдалося. Відповідно, вона вже має свій поліграф і готова працювати. Також ми Олі допоможемо, ми надамо їй, передресуємо клієнтів, передресуємо дослідження, щоб вона вже змогла війти в цю професію для себе більш комфортніше і вже з часом напрацювати свою базу.